Короче, что-то там летает, непонятно что. Во дворе в нашем собрался прямо куча, очень, прям склад мусора какой-то. Вот здесь видно, прям аж все сюда метет. Какие-то бумажки, все такое. Но ветки не ломает. Прям, ну, ой, тополь у нас скрипит от ветра. Видите, нету такого, что прям все ломает. Понятно. Короче, запросто ветер ломает такие тоненькие веточки. У нас деревья старые. Их, видите, никто не подстрижет, они большие. Вот. Это вообще дерево старючее. От него тоже ветки падают. Нашу лавочку просто снесло. Вон шины поразлетались. Нет, они не поразлетались. Просто вот здесь стояли. Вот пару шин улетело, лавочка слетела. Ветер просто ужасный. Запросто сметет просто с ног тебя. Все наклоняется и что-то вечно скрипит. Калитка, по-моему, ходит. Короче, сильный ветер. Наверное, приблизительно, как я смотрел в прогнозе, 27 метров в секунду. А так не знаю. Все, миска взлетела, просто полетела, короче. А так может и ветка упасть. А мне, например, только Яндекс прислал, что будет ураганный ветер. МЧС меня не предупреждал. Я сейчас бы пошел бы куда-нибудь в город. И прибила бы меня веткой. Качели аж сами по себе катаются. Если что-то произойдет, я еще сниму. Пока вот только все летает, пыль, пакеты. Да и ветки некоторые падают.